У модели Espanto виртуальный объемный звук 7.1, всенаправленный микрофон, который позволяет улавливать звук с любого положения. Также на корпусе наушников есть кнопка отключения микрофона. Просто отключите микрофон, если не хотите, чтобы собеседники по игре вас слышали, и регулятор громкости звука. И вам не придется переключаться в настройки компьютера, чтобы отрегулировать звук. Это очень удобно.